Доброго здоровьячка, хунту и хунтубары. Мы из Украины. Этот ролик может не оправдать ожиданий многих, но мне кажется, что важно показать именно так. Пора и вообще полезно трезво и спокойно оценивать и возможности, и хотелки. На втором канале 24 Юапенс ролик про баркас возле Змеиного. Гляньте, если не в курсе еще. А сейчас обсудим помощь и пользу. И от Рамштайна, и от НАТО, и вообще от всех этих дверей. То открытых, то закрытых, то вообще непонятно, прикрытых или нет. Дослушайте до конца, потому что этот ролик только в связке с финалом сможет понять вам суть. Первое. В феврале-марте общество стран-партнеров испытывали смешанное чувство страха перед российской ордой и недоумения по поводу неожиданной способности украинцев биться с этой ордой. Постепенно они прошли через широкую гамму эмоций и чувств, ощущений, восхищения, симпатии, сопереживаний, соучастия в борьбе со злом и несправедливостью. А теперь они хотят на Марько, где забудут о героических украинцах. Да многие даже наши граждане уже забыли. Обратили внимание? Так вот, когда они вернутся с морей в сентябре, их будут ждать тревожные перспективы надвигающейся зимы, отопления, растущих цен и так далее. Мы с нашими бедами, если и будем присутствовать в этой повестке, то на весьма неочевидном месте. Я, конечно, утрирую, но не сильно. В конце июля парламенты ключевых стран закроются на каникулы. Вместе с ними уйдут в анабиоз отпусков правительства. Август выпадет. К сентябрю кто-то из них вернется в горнило выборов, кто-то будет озабочен прикладными моментами нового финансового года, и где-то в этом всем будем мы. Или не будем. Если не будем, ручейки помощи обмелеют, какие-то пересохнут. Рядом с нами останется несколько дружественных стран, которые понимают, что в случае чего они следующие. При этом вторая половина лета – период традиционной активизации боевых действий в наших широтах. 9-й год статистику ведем. То есть у нас будет происходить абсолютно противоположное тому, что ожидают от августа добрые люди в разных странах. Наша тактическая цель предельно конкретная – выжить до конца июля и за это время перебросить мостик, по которому мы переберемся в осень цивилизованного мира. Затем выжить в августе, пока нормальные люди будут ловить крабиков, что распадается на ряд задач, которые в сфере обороны делятся на кратко, средне и долгосрочные. Если мы не собираемся сдаться где-то осенью, нам необходимо формулировать понятные средне- и долгосрочные задачи. Второе. Значение Рамштайна в нашем публичном пространстве гипертрофировано в неправильную сторону. Это не ежемесячный день посещения неблагополучного сиротки добропорядочными гражданами, где не вручают ему подарки. Мало озвученных подарков – зрада. Это работает немного по-другому. Для начала, очень грубо и упрощенно о том, чем занимается Минобороны. Минобороны решает военно-политические задачи. Генштаб – военные. В общении с партнерами Минобороны предлагает некую последовательность или комплекс военно-политических задач, которые должны создать условия для решения военных задач Генштаба. На практике это выглядит следующим образом. С началом полномасштабного вторжения России мы понимаем, что наша армия через короткое время просто закончится. Самый наглядный пример – арта. Закончатся снаряды, разболтаются стволы орудий, арта замолкнет. Генштаб говорит, чтобы решить военную задачу по отражению агрессии, нам нужно столько-то вот такой-то арты. Минобороны смотрит и видит, что а. Орудий и снарядов советского образца в принципе мало и больше не будет. Б. Даже если мы выгребем все, мы лишь оттянем трагический конец. Поэтому формулируется военно-политическая задача. Притаскивая советскую артиллерию и снаряды, пока они еще есть, одновременно обеспечить переход на орудия калибры западных образцов. Это сейчас все хлопают в ладоши от Цезарей и М-109, а в марте довелось приложить немало усилий в Украине, чтобы убедить в необходимости срочного перехода на 155-й калибр. Ибо это было новое и неизведанное, далеко не все поддерживали. В итоге Минобороны начало выстраивать такой ряд военно-политических задач. Обеспечить переход на 155-й калибр и получить указанное Генштабом количество орудий. Переход запущен, первоначальный запрос удовлетворен более чем полностью.
Обеспечить замену ряда калибров советского образца на западные варианты. В первую очередь на 155-м. В процессе по состоянию на 24.02 у нас было N орудий калибра, который отомрет, ибо мы не в состоянии произвести, купить стволы. Нет и не будет боеприпасов, ибо их нерационально производить. Медленно, по заоблачной цене и так далее. Все это в сумме не решает поставленную задачу. Предложить партнерам и реализовать модель, чтобы помощь оказывалась не в виде некого количества стволов, а в виде органик-юнитов. Когда, скажем, артиллерийский дивизион поступает со штатными БПЛА и контрбатарейными радарами, уже есть минимум 3 примера, когда так оно и сделано. Результат жизнеутверждающий. Предложить партнерам структурировать программы поддержки на кратко, долго и среднесрочное, чтобы мы оперировали не штуками стволов, а понимали, к 1 августа, к примеру, ЗСУ набудуть певних спроможностей, то есть будут способны решать конкретные задачи. На эту тему идет диалог, сдвиги есть, когда все программы записали в столбик и наложили на календарь, стало ясно, где дисбалансы. Положить в основу программ сотрудничества подход, ориентированный на выполнение конкретных миссий. Например, разблокирование портов – это комплексная миссия. Для ее выполнения требуется измеримый и обсчитываемый набор отверточек. И так далее. Вот такая логика дает ответ на вопрос, условное 100, 150, 200 орудий – это много или мало? Если смотреть на абсолютные цифры, до 200 орудий – это по европейским меркам очень много. Дико много. Если смотреть с точки зрения наших задач, этого крайне недостаточно. Поэтому объективно мы находимся в реальности, когда надо искренне благодарить партнеров. Они сделали много, но при этом надо показывать реальную потребность, которая в ходе войны растет. Много и крайне недостаточно. Оба утверждения верны в данном случае. Третье. Так вот, Рамштайн – это формат, возникший благодаря лидерству США. На сегодня там 50 стран. Этот формат позволяет без лишних формальностей решать прикладные задачи, в отличие от НАТО. В этот раз было очень наглядно. Сначала министр обороны Алексей Резников выступал перед министрами обороны в формате Рамштайн, а сразу после Рамштайна перед ними же в формате НАТО. И если в Рамштайне можно сказать, вот эти 3 железяки едут сюда, тут с ними проводятся манипуляции, тут обучается персонал, а вот здесь они попадают на фронт, ибо участники формата объединены лидерской позицией Вашингтона, в том числе персональной позицией министра обороны Ллойда Остина и доброй волей. То в НАТО можно до посинения вести увлекательный диалог, который не закончится ничем, кроме правильных слов. Поэтому саммит НАТО вполне может оказаться для Украины пустышкой. На днях министр Резников в статье для Atlantic Council обозначил, как этого избежать. Заложить в стратегическую концепцию НАТО четкое видение места и роли Украины с выходом на прикладные решения на примере авиации и ПВО-ПРО. Если этого не будет, НАТО лишь подчеркнет пределы своих возможностей на стратегическом уровне. Скажем, координационный механизм Рамштайна уже жужжит в полный рост, а НАТО до сих пор сосредотачивается. Скоординировать между собой усилия одних и тех же европейских стран в рамках Рамштайна, НАТО и военного штаба ЕС – отдельная творческая задача. Рамштайн дает возможность договориться о логике и превратить ее в практику на короткой, средней и длинной дистанции. Лидеры процесса с США обладают волей и ресурсами, чтобы драйвить все это. Но здесь также нужен диалог. В частности, на данном этапе приоритетом номер 1 становится повышение эффективности использования помощи. Она точно не будет безлимитной. Поэтому идеи с органик-юнитами и так далее – это все о повышении эффективности. Ибо нет лучшего способа демотивировать тех, кто отрывает от себя и тебе помогает, чем безалаберно использовать помощь. Поэтому россияне и другие противники Украины бьют именно в эту точку. В контексте лидерства также стоит отметить Британию и лично министра Бена Уоллеса. Именно британцы первыми отсыпали нам ПТРК в январе. Именно Уоллес в марте инициировал созыв донорской конференции для Украины. Вторая уже анонсирована на август в Копенгагене, 14 стран. Британия субъектна, и это очень важно для Украины. Все это досточки того мостика, который должен помочь нам выжить и победить. Четвертое.
Теперь, что касается конкретных итогов. Дали, не дали, много дали, мало дали. Первое. Хотите реально анализировать? Прочь эмоции. Тогда будут видны факты. Например, генерал Марк Милли заявил, что США подготовили для Украины порядка 1000 специалистов на западную тяжелую технику, в том числе 60 человек для «Хаймарсов». Для тех 4 единиц, о передаче которых объявлено, это, мягко говоря, очень много. Если меньше выпить о том, что из «Хаймарсов» нужно будет сразу же устроить бавовну на Кубани, то этих 60 человек очень быстро может стать мало. Время покажет. Второе. По законам многих стран решения о выделении военной помощи или ресурсов на оборону принимаются парламентами. Поэтому понятийно можно договориться, но до утверждения парламентом заявлять некорректно, даже если решение гарантированно получит поддержку. В общем, те позиции, которые прошли формальный цикл утверждений между вторым и третьим Рамштайнами, озвучены. Примерный горизонт до конца июля понятен. В ближайшие недели он начнет проявляться в решениях, заявлениях. Естественно, нам хочется быстрее и больше. Время меряется нашими хлопцами и их жизнями, и работа не прекращается ни на секунду. Но 50 стран, среди которых есть глобальные, региональные и локальные игроки, со своей атмосферой, своей внутренней повесткой и внешними конфликтами, это весьма непростой зоопарк, где нужно найти подходы. Процесс склеивания решений очень непростой. На фоне наших потерь и горя, которое уже даже выплакать невозможно, оно просто стоит комом где-то в грудине. Далеко не все товарищи и у нас, и во всем мире могут оценить масштаб свершившегося перехода. Даже если завтра в Минобороны сменится команда, уже никто не сможет сказать, что переход на западные калибры невозможен. То есть это тот самый принцип интеграции в НАТО де-факто. Движение по логической цепочке, которую я очень грубо и упрощенно сейчас описал, обеспечит такую взаимную совместимость нашей армии с западными, что с военно-политической и военной точек зрения будет нелепым недоразумением держать Украину в открытых дверях. На деятелей, заявляющих претензии, или просто даже подающих вопрошающие взгляды, можно будет даже не смотреть, не тратить время. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ставайте донаторами Пенса, підпишіться і передивіться ролики на другому каналі 24UA Пенс. Зробіть і тут, і там червону пімпочку сіренькою, потім тицніть дзвоника, виберіть всі нагадування, бо більшу частину доходу каналу Пенс відправляє на перемогу. Тож це і буде ваш вклад в перемогу України.